Сегодня у нас панихида по 11 погибшим. 10 – это временно неустановленные военнослужащие. Визуально опознать их невозможно, и они могут опознаны быть только путем проведения ДНК-экспертизы. По каждому проведены, проведены необходимые следственно-оперативные действия и отобраны анализы для внесения в единую базу данных ДНК. Из тех, которых мы сегодня мы сегодня прощаемся. Личность одного военнослужащего установлена. Он погиб в Иловайске. В результате проведения ДНК-экспертизы были найдены родственники. И сегодня они также находятся здесь. Всего правоохранительными органами э, в результате работе, работы базы ДНК-профилей, единой базы данных, установлены личности 30 погибших. Данная работа идет и в ближайшее время будут результаты еще ориентировочно по 30 погибшим, по установлению личностей погибших. По Краснопольскому кладбищу. Вы знаете о том, что у нас 136 бойцов захоронено, как временно не установленные защитники Украины. 20 из них личности установлены. 16 принято, по 16 родственниками принято решение о перезахоронении. Они уже, уже перезахоронены во всех в разных городах Украины это Илутск, и Полтава, и Днепропетровск и Чернигов ровно можно продолжать много вот и четыре человека принято решение о том чтобы они остались на нашей аллее Сьогодні випрощаєте України вразила весь світ та для формування такої влади, яка буде відповідальцях та пам'яті. До слова за.